Дамы и господа, кушать подано. Допишь The War Within на private сервере или же в простонародье пиратка под названием Fireshosh, также известный как Firestorm. Удивительно на самом деле, что я узнал про этот прожект относительно недавно, а именно после видика про циркуль и их дракош. До этого мелькало что-то в оверском инфополе, но учитывая, что я супер скептично отношусь почти ко всем контент-мейкерам по Варкрафту, я сразу же решил, что это какое-то дикое помоище. Но многие ребятки в комментах прошлого видика убедили меня потыкаться и понюхать данный сервачок, что я в принципе и соображал что-то достаточно длительное время. Привлекло меня ко всему этому дерьмецу в первую очередь, конечно же, наличие мега свежайшего для мира пираток дополнения The War Within. Плюс я походу снова подсел на иглу Шоша, да и само лакомство с пиратских помоек в последнее время тому доказательство. Короче, давайте просто все это опустим, да вместе и заценим, решим, стоит ли времени и донатов данная пираточка, как она живет, чем дышит или вовсе не дышит. Как обычно, постараюсь в целом осветить многие важные моменты и, что главное, само ощущение от геймплея данного сервачка. Близлайк это экспириенс или же все же не близлайк. А сейчас предлагаю дружно выполнить известный ритуал подписки на все мои каналы. Самое важное это мой YouTube. Кстати, планируется делать видиксы не только про WoW спойлер, а также на Twitch канал, который я пытаюсь бустить, ну и на телегу, чтобы было. Это все очень меня порадует и замотивирует продолжить собирать видео и дальше. Всем спасибо. Забегая вперед, хотел сказать, что я искренне не вырубаю, откуда у владельцев и разрабов такое рабочее ядро современного контента аж предпоследнего допича War Within. Им что, сами близы в рамках тестинга по населению сливают? Да и почему возникает вопрос, только у них такие явства в виде волшебного кора? Ну ладно, думаю, это нас в целом ебать не должно особо. Ну а по делу вернемся. Рейд опыта, кстати, на Realme Blizlike X1, что лично для меня на самом деле плюс. Такой вариант, считаю, для современного варика вполне комфортен, учитывая, как легко, динамично происходит прокачка в новых реалиях в сравнении с древними версиями. Начал я изучение серверочка как раз на старте третьего сезона и патча 11.2, и мне поэтому повезло воспользоваться таким бонусом, как корова Борис. Борис — это фишка Фэша, которая предоставляет быстрый старт, в который входит ап до 70-го левела и стартовый гир. Длится такая услуга в течение ограниченного времени на начале сезонов или дропа дополнения. Воспользоваться можно фришно только для одного персонажа на аккаунте. Кликнув на этого NPC, который находится на стартовых локах в столицах, нас автоматом кидает на старт актуального допа для дальнейшей прокачки и прохождения сюжетки. Вот бы такую штукенцию на официальные сервера завезли и на ритейл, на классические версии, было бы заебательски. Чё же там с прокачкой по порядку-то? И первое, что мы видим при создании нашего чара, опять же отсутствие возможности скипнуть фуфловый остров изгнанников, как это было на Драгонфлейте циркла. А как я теперь информирован, оказывается, кор дефа был приобретен у Файрштормов, и поэтому я догадываюсь, что всякое многое будет и в дальнейшем узнаваться, собственно, как и этот некий тупизм с выбором стартовой локации. Конечно же, я решил начать без быстрого старта, чтобы специально поохуевать с прошлого контентища и выбрать нестандартный для данного сервера пути левелинга моего чарика, плюс позаписывать контентика. Если подойти к Хроме и попытаться выбрать временную линию по левелиться, нам попытаются продать идею идти прямиком на Дракошевские острова. Видимо, самый рабочий вариант у них. Еще на выбор имеются Shadow Dance и Buff-A. Ну и все на этом, естественно. Судя по отсутствию остального, более древнего контента, можно только представить, какой пиздец там. А мне и представлять не надо, кстати. Проигнорировав рекомендации заботливых авторов, я решил отправиться прямиком в любимые джунгли. Зацените, ёпта, вот и первые встречающие нас NPC в тернистой долине радуются, что кто-то их наконец посетил. Аж двоятся от возбуждения, а вот и квесты выполняются автоматически, чтобы нам не пришлось потеть. Вот это сервис, респект. Ну, не все прям так переломано, вон обычные квестики, убийства, собирательства можно сделать и уже ладно. В сумеречном лесу также первый попавшийся квестос встал в затык. Не задача, конечно, чё-то. Вспомнив неплохую сюжетку в новом западном крае, словил полное расстройство, прибыв туда. Никаких стартовых квестов найдено, к сожалению, нигде не было. Может, я дуркую, конечно, и приквест надо брать где-то на доске или в Златоземье, но, по-моему, и так все должно стартовать. Короче, классические локации отменяются, ребята, ставим их на покой. Направляемся вкушать наполнение предложенных допчиков. Так как я недавно вдоволь наелся драгонфлятиной, выбор пал на темнейшие земли. Хоть и, повторюсь, сначала пиздец какое душное в этих ваших землях, я решил потерпеть и попробовать вкусить сюжетец нескольких локаций. Переварив конченное начало, полет на Орибасе шел. Вроде как натужно и со скрипом, но игралось плюс-минус через окей. Приходилось, конечно, во многих моментах и логаться, и отменять плюс брать заново задания, и пробовать перезапускать скрипты квестов разными способами,
способами. Короче, лакомиться пришлось по полной. Кстати, не сразу обратил внимание на то, что чат почему-то отсутствует по дефолту. Уж очень был увлечен траханием очередного квестоса. Понял, что нужно с хуята вручную законнектиться и, перебрав варики, наконец-то присоединился к великолепному ру комьюнити, а позже к англоговорящим и испаньол. В общем, скрипя и пердя, игра все-таки даже дала возможность пройти аж целую сюжетку первой локации Shadowlands Орибуса. Не без проеба кучки моих нервов, конечно. Вторую сюжетную зону я так пока и не осилил. Что-то затошнило прям жесть. Ну в данжик еще мне регнул к стае, багнула мой рост, превратив меня в малютку. Тупо угарище 179 сантиметров. Ладно, поехал я все же посмотреть, позырить на дракошев и их островные приколы. Ну, тут все как и обещали, вроде спокойно, побыстро прилетелся по локейшнам, нормально все работает, нормально. Качаемся тут, короче, не выебываемся. Не, я вспомнил, существует же быстрый старт, пацаны. В общем, в очко этого разбойника. Апнув через фасти стартик у моего кента Бориса, я понял, что не выбрал перед этим спек, и мне не выдали положенный посох или заслуженные виллы. Обидно, блин. Окей, наконец-то можно окунуться в новейший контент с головой. Скорее же стартуем и наслаждаемся разъебкой Долорана, посадку Каткара в его новую розовую точилу, ебучих земляных гномов, демонстрацию новой столицы и прочей вкусноты. Вы не просили, но получайте сюжет супер-мега-кратце, кстати. Итак, босоножая фиолетокожая эльфиеса решила жестко выморозиться и наняла каких-то диких паучар. Далее она же аннигилирует Далвалан и Катгарыча, затем во втором сезоне заставляет Гоблина и нет ни Пучкова смастерить ей волшебное зеркальце. Ну их наебывает какой-то пациент ожогового отделения с 80% ожогами тела. А уже в третьем акте дополнения вы с голоногой волшебницей вроде как объединяетесь для того, чтобы убрать какого-то пространства ануса, который очень сильно хочет кушаться. Параллельно все время косолапая тянет во тьму тьмущую туалерию, то тебя, то меня, то всех нас. Вот, бля, запомнили, узнали, согласны, может быть? Пишите в комменты, понравился ли вам данный сюжетец. Да, прокачечка на локациях Вор Визина происходит очень даже плавно и не пытается дрочить тебя от слова совсем. Квесты воркающие по полной, скрипторизация на отличном уровне. Единственное, выбивает из погружения проблемки с локализацией, а именно ангельские фразы повсюду. Варианты ответов в НПЦ, сюжетные диалоги, квестовые диалоги, некоторые описания в данжах, вылазках и т.д. Настолько этого много, что я подумал сменить язык клиента просто на англ, чтобы выровняться по восприятию, но потом все-таки забил хуйца, так сказать. Не знаю, как вам, но для меня это один из жестких дискомфортов пираток. Тут больше не в плане понимания, а отражение на саму атмосферу в целом. Не трогая по пути сюжетных квестов и ни одного доп. Задания или вспомогательной задачи, оказалось так, что полностью доступная пройденная кампания проводит тебя только до 76-го левела, как и было до этого в Драгонфрукте. Пришлось чистить карту побочными заданиями на разных локациях по тихой. Как оказалось, необязательные квесты, на удивление, многие даже очень увлекательные и интересные. Или это я уже к хуям засоивался, пока нахожусь в современном Варкрафте столько времени, непонятно. В общем, особо не торопясь, я развлекался чисто по квестикам и жестко кайфовал на самом деле. Почти близ-лайк экспириенс получается. Ну, не обращая на некоторые моментики, без них, короче, что-то все-таки не обходится, ничего тут не поделаешь. Данж регнуть с ботами, к сожалению, не предусмотрено, но с живыми чуханами находилось достаточно быстро, правда в роли танкиста. Также хочется добавить свои 50 центов про сами локации ТВВ. Все они какие-то никакие, кроме, конечно же, тайносводия и нижней шахты. Первый этот их ночник, ну очень ебейше красиво выглядит, плюс архитектура Арати, великолепно. Ну а в нижней же шахте атмосферное музыкальное сопровождение, плюс эстетика вот этого вот нуарного гоблинского движа. А еще тут можно шашковать на автомобиле, давать дрифту, даже потаксовать и отшестерить, а также сбивать дроны. А знаете, где еще можно сбивать дроны? Так, спокойно. Ну а апнув 80-й левелок, пришло время гриндить доспехи, начав поглощать эндгейм контент активность. Локалки и калки, сколько бы я их ни проходил я их огромное количество на всех локациях, работают вроде как все имеющиеся. Нормально скриптованы, даже самые извращенные, кроме как почему-то с ебучими чайками и сокращение их рода, тупо не засчитывать счетчик их килл, лол. Локальные задания на последней высокоуровневой локации Кукареш также доступны и до единой рабочие, как и сама квестовая кампания. Хотя с последним неожиданно возникла проблемка, ебучая лиса в заповеднике не хочет запускаться, почините, пожалуйста, зверя. Мне параллельно хотелось добить полностью всю кампанию за все 3 сезона, чем я и занимался, натыкаясь на разные интересные поломки задачек. Например, наконец-то выкупил, что лучше и вовсе не взаимодействовать с квестодателями, находясь на маунте. Принял квест на драконе, значит, что что-то по-любому запустится криво или не сработает как надо и придется перезапускать. Чтобы это понять, предстояло сделать кучу квестов. Ну и, конечно же, лучший инструмент для пираток — релогизация. Без этого тут вообще никак. Кампания полностью проходима до единого квеста. А это значит, если вы пропустили вдруг данное дополнение, есть такая вот возможность чисто осюжетиться. А знали бы вы, кстати, как мне поебать на репутацию и всякую эту узнаваемость, вы бы расплакались. Заниматься подобной хуйней еще и на пиратке, побойтесь бога. А вот самое важное, что меня реально удивило, это битвы питомцев. Самая недооцененная часть игрушки, по моему скромному мнению. Да-да, покемона
долбоебы, можете насладиться данным топовым, кто бы как ни считал, аспектом игры. Правда, не совсем полностью насладиться, к сожалению, хотя пиздюки вовсю дерутся, спылы работают корректно и все такое, но регать бои против других челиков у вас не получится. Хотя, может, если апнуть до фулл левела своих гузликов, возможно, и есть шанс пофайтиться с другими такими же больными петоводами. Новая эндгейм активность, которая отлично прижилась в новодельном Варкрафте, это, конечно же, выползки или же вылезки, короче, делвы. Отличная темка для соло-плеерства, представляет из себя типа донжоны слэш-сценарий, где ты вместе с дедом, пердедом и его киркой будете шароебиться и чистить всякие пещеры от разного непотребства, решая различные задачки. В ограниченных многообещающих вылазках лутаются высокогировые шмотки по уровню эпохальных и эпохальных плюс данжей, так что одеться при желании можно и таким дрючевым. Пробежало таких штук не то чтобы много, но достаточно, чтобы налутаться, и там, где был, все на удивление отлично воспроизводилось, скриптовалось и работало исправно. Ну, был и был прикол вот с этим вот роботом. Больше такого не встречалось, к счастью, тут респект. Гонять в них можно, кстати, и в пати, до 5 тел, я так понимаю. Судя по чату, прошаренные уже смешарики и задроченные игроки время от времени жалуются на баги в данжах и рейдах, а если точнее, на мобов и их обилки. Лично я этого пока не встретил, хотя я почти туда не ходил, но думаю, в каждый сезонный ключ по разу хватает же, да? Из последнего, говорят, мифик 0-то завеша не работает, хотя его версия плюса вполне активна, я же сам не чекал. В целом, для обывала типа меня, с виду бегая и кайфую по данжикам, казалось достаточно технически хитро выебанным, ощущение складывается положительное больше. Нет прям такого, чтобы все встало и сломалось к ебени. Боссы кастуют, мопсы делают свои дела, паки патрулируют и тусуются на местах вроде ровно. Поиск рейда работоспособен. Последний актуальный рейд был почти полностью пройден в режиме LFR сразу же после его выхода, кроме ласта, а точнее самого Прострауса. Это, конечно, ебать какая комедия, чуваки не в силах разобраться в базовой механике на самом старте, а именно распределение по группам и стака в центре с ебучей сферой. Происходило все по сценарию пул, притяжка, вайп, лив полугруппы. К тому же еще кто-то то ли специально, то ли долбоебив постоянно пулил босса, полетев на платформу файта. Короче, сменив с десяток пати лицезреть килл данного энкаунтера в режиме поиска рейда мне не удалось. А, еще куча неанглоговорящих испанцев в пачке вообще не плюс к такому приключению, скажу я вам. Остальные боссы и сам рейд на уровне окей. В моменте я даже забыл, что нахожусь на пиратке и, держа в одной руке охоту крепкую, а в другой мобилу с рилсами, раскайфовался по полной. Не знаю, есть ли вообще смысл упоминать PvP составляющую, огромное количество все же занимается этой ебатенью. Я же регал случайные батлграунды для фарма значков, чтобы закупиться нужным мне трансмогом, и после больше туда не заходил. Могу только с уверенностью заявить, что вечером рек прилетает достаточно быстро, народ собирается, играть и страдать можно. Разберемся с контентом минувших лет. В Пандарейской осаде Аргримара ситуация абсолютно такая же, как и на цирке, дойти можно только до Галакраса, мины не пашут, соболезную. Дренор и его цитадель адского пламени решила меня удивить и устроила аж целое представление с антаргетными пушками, отсутствием бомб, беготня таких же таргетных мобов и каменных манекенов, и все это первый босс. Шанса тут 0, ливаем с этого спектакля, пожалуй. В Battle of Azeroth решил зачекинить несколько рейдовых данжей. Ульдир сразу же со входа сообщает, что пора на выход, не запуская даже первого босяру. Битва за базар еле-еле можно, но птички вот тут опять косоебят, ну его нахуй, дроп. В Неолоте все четко, пока не дойдешь до ласта, не попасть туда без блаща, который уже не получить, GG. В Легионе, как оказалось, артефакты выдаются по нажатию одной кнопки в Долоране. На Аргус не попасть, так как сломан стартовый квест сюжетки тудашний, то есть в Анторус мы не потусуемся, к сожалению. Аху, конечно. В гробнице Саргераса на очередном боссе закрылась дверь, лута нет, прохода нет, может я слишком быстро кильнул его, но в итоге мне сломался персонаж и выкинул меня в хуй пойми куда. Еле починил, кста. Уф. Для рейдов ШЛ надобно проходить сюжетку, от этой мысли строго хочется блевать, а поэтому не покажу. А, нет, я все-таки добрался до замка Нафария через портик со столицы для сезонных данжей и опа! Проходится в фул, только на ласте произошел клоунизм, и подумав, что все, я решил самоуничтожиться, а босс чел, оказалось, решил меня опередить, и мы одновременно выпилились. Как мило. Лут, кстати, я забрать не смог, и по почте его не прислали. Вот так. Ебануться, конечно, земля пухом старому контенту. В общем, лучше вовсе к этому всему не притрагиваться, это полнейший бредос. Про трансмогство тех времен можно успешно забыть, получается. Последнее, что стоит упомянуть, это хранителя истории Чо и его режимы. С мира его убрали, кикнули малые, выпилили. И в столице фракции в Дарнагале его нема, учитывая, что на карте он показывается. Большое преимущество сервера — это все-таки его онлайн. Почти в любое время суток цифры отображаются в лаунчере, достаточно внушающие, и как можно лицезреть своими глазами, количество находящихся игроков, например, в столице, а именно Дарнагале, радует. В пике доходилось наблюдать цифру онлайна чуть больше 4000. Я думаю, это очень много, учитывая дополнение. Кста, плюсом ко всему горит жопа и просит высказаться по поводу модерации пару словцов. Это какой-то нереальный угар, отлететь можно за что угодно, в мут или тебя просто кикают с чата в виде предупреждения, заходи потом заново, вручную
вручную. Короче, абсурдная хуйня, если честно, чувачки. Никогда не понимал, к чему такая цензура на пиратках. Кто шарит, объясните, мне непонятно. Общая работоспособность и стабильность сервера, наверное, ближе к среднему показателю, по моему личному мнению. За все время игры наблюдались стабильные вылеты раза 2-3 в день, рестарты раз в день — это почти регулярыч. К тому же после обновления на 3-й сезон у игроков из России возникли проблемы с подключением и загрузкой без VPN или варпа. Не знаю, как сейчас, так как я сам перманентно под всеми этими бафами гоняю, но лично у меня из этого всего была только жесткая череда проблем с зависанием и вылетом игры из-за сюжетных синематиков. К слову о лаунчере данного проекта. Какого-то хуя отсутствует функция проверки и докачки файлов. Не знаю, с чем это связано, конечно. А еще сайт у них угарный такой, ну кривенький, типа хз. И супер раздражающего постоянные баги отображения статуса сайленса, стана и прочего дерьма посередине экрана. Может провисеть такое, когда релога, так и после него продолжит рандомно исчезая. Также иногда копится мусор от квестов в сумках, если понабрали лишних штук всякой еботы. Баланс и корректную работу классов и их спеков проект демонстрирует с виду на вполне близлайк уровне, но если детально разглядывать все подряд ченджлоги, на которые если попробовать понажимать нихуя не произойдет, а только крашнется браузер, можно заметить, что все не так гладко, но в целом по ощущениям играбельно всеми специализациями. А на форуме сайта огромное количество каждодневных репортов о той или иной проблеме. Насчет оперативности их фиксов ничего особо сказать не скажу. Донатиньо Донателло Донныч не встроен в клиент, но на сайте можно за 1000 деревянных прикупить все, что пожелаешь. И самые последние гиры, косметическое уродство и вот это вот все. Ну чё, как вам это вкуснятина, господа? Супер работоспособный, да еще и почти актуальный контент в реалиях пиратских вариков сервачок, это, конечно, очень замечательно. Хоть даже и васянство де-факто почти полностью отсутствует или же хорошо замаскировано, при всем этом есть и другая сторона. Как по мне, это все-таки не WoW уже, а его уродливая мутирующая симуляция. Хотя для многих и не секрет, что все существующие пиратки, как оказалось, этим и являются. Это я к тому, что имея условно рабочее только последнее дополнение, восприятие к игре равняется больше к опыту беты, а то и даже альфа-контента. Чисто ознакомиться, поностальгировать, зачекать, как там поживает вовец, возможно для кого-то окей. Но уделять прям часы и дни таким проектам хуй знает, чувачки. Я бы не стал сам и никому не советовал. Огромное количество чуваков, включая меня, гоняет вов не только, чтобы лаз-контент вдрачивать и ключи перебирать, а словить какой-то расслабон, что ли, разными аутичными занятиями. И вот ими же да хуй там получится промышлять здесь. Поэтому в очередной раз повторюсь, лучше уж закинуть бельзам копейку-другую деревянных, и кайфануть там уже по полной. Да я не верю я вот людям, которые с Миднайта спустились сюда и гоняют ТВВ только потому, что что-то не так там и у них в Миднайте, или им больше нравится ТВВ. Звучит это все как бредятина полнейшая, по-моему. Ну а если вы играете давно или только начали недавно на этом прекраснейшем сервере Firestorm, пишите в комментах свой опыт пребывания и почему вы гоняете именно здесь. А может остались еще какие-то достойные проекты посмотреть, подсказывайте. А также не забудьте подписаться на этот канал и на мой Twitch. И не ебите голову давайте, играйте где вам самим нравится. Пока.